Мадагаскарские тараканы родом из тропиков. Проявляют свою активность в основном ночью. Во время бодрствования забот у них немного. Покушать прежде всего. Вот удивительно свойство тараканов, что они питаются практически всем конечно, большая часть это растительные какие-то вещества, да, но они как бы санитары леса, они могут употреблять уже отмершие части растений, гниющие остатки. Свойства таракана, что они могут там даже бумагой питаться. Хоть гигантские прусаки интеллектом не отличаются, хозяина все же узнают. Увидев его, радостно шевелят усами. Знают, где человек, там и пропитание. Днепропетровским политикам тоже без людей никуда. хто-то должен вірити їх обещаниям, голосовать, обеспечивая этим гарантію примноження капитала. Ну у наших політиків, особливо у депутатів, відпрацьовано безумовний рефлекс. Коли вони хочуть їсти, вони як собачка Павлова, чи якісь інші піддослідні тварини відомі. Вони тиснуть на кнопки для голосування. Це абсолютно безумовний рефлекс. Хочу їсти, тисну на кнопку. Загорається зелене світло, виїжджає чи то миска, чи то торба з доларами. Признаки интеллекта в маленьких тараканьих головушках практически отсутствуют. Они не думают, а лишь повинуются инстинктам, выработанными еще миллионы лет назад. Живут эти насекомые колониями. Запас в организме такого важного вещества, как кальций, пополняют тайком, подгрызая друг другу панцирь. Люди можете смеяться одной одному в обличье, завтра замовлять одно про одного разгромные статьи, пояснивать это одному при наступных встречах свою не джентльменскую поведенку политической доценностью. Вот если взять одного или двух-трех тараканов, посадить в террариум, они себя будут чувствовать некомфортно. Чтобы им было хорошо, надо, чтобы их было ну, штук 50-100. Тогда вот эта колония будет набирать обороты и только размножаться, размножаться, размножаться. Впрочем, зачем городу колонии 120 депутатов, не знает никто. Известно, что если позволить слугам народа вольно плодиться и размножаться, к выборам они полностью погребут под собой Днепропетровск. В жестоком внутривидовом состязании верх берет альфа-самец. От остальных особей он отличается самыми длинными усами и самым громким шипением. В битве с сородичами за место под солнцем именно он остается целым. И тогда попадает в руки азартного человека. Тараканьи бега, как вид развлечения, набирают обороты. Чтобы выжить, наш усатый герой должен научиться быстро бегать. Награда победителю – жизнь. Победитель оставляют, оставляют, живых. Это самое лучшее для него награда. Он, по крайней мере, не будет съеденным другим животным. Представители политического бомонта на перегонки бегут к креслу мэра Днепропетровска. Хотя официальный старт намечен на март 2010, гонка уже началась. Ведь слабость нынешнего лидера на Його обманывают навіть подчинене. Так управління комунального хазяйства атрапортовало вночі на метельный четверг улицы Днепропетровской чистили 75 единиц єдиниць спеціальної техніки. Результат с утра в заносах стояв целый город. По суті, добрий і беззлобний характер Івана Івановича, нашого діючого міського голови. Це звичайно хрест для всього міста, тяжкий, який ми тягнемо на собі, оскільки. За доброту, безхребетність, м'якотілість Івана Івановича ми всі розплачуємося землею, бюджетом, іншими ресурсами, майном територіальної громади, які ну, віддаються Іваном Івановичем на відкуп тим сильним світу цього, таким, наприклад, як Краснов, як певні кланові угруповання, які просто притискають його до стінки. В борьбе политиков избиратели не цель, а средства для достижения цели. А потому доходит до смешного. Представители одного из кандидатов президенты потрудились на славу. Старательно заклеили рекламой все окна маршруток. Нарушив при этом правила безопасности перевозок пассажиров. В случае стекло не разбить и из машины не выбраться. Избирательную кампанию Сергея Тигибко в области курируют люди из громадской силы Загида Краснова. Они очень удивились, что пассажиры не хотят ездить в транспорте с заклеенными окнами. Год вот маршрутки ездят, и они полностью заклеены ракалом некоторые. А вообще по борту цельным ракалом у вас никаких эмоций не вызывало. Ну вот у вас все с внешней стороны заклеены, очень некомфортно ехать. Как ваша фамилия? Я, Нет, Пожалуйста. я просто выяснил, кто ваш директор. Хорошо. Привет. Фамилию скажет? А вот тараканов у наших политиков хватает. Так может настало время применить дезинсекцию?